Продолжаю читать стихи из своей книги «Довоенная». 2000 год, 2006. Дорога до смерти. Мы так жадно мечтали вольным ветром лететь, но при жизни застали только верную смерть, а дорога до смерти, как в бреду, коротка, нас на вертеле вертит чья-то злая рука. Затерялись могилы по лесам без дорог. Жизнь давно научила слышать грохот сапог по костям, как по трапу. Своих жизней не жаль, мы идем по этапу собирать урожай. Дорога. Не говори мне никогда прощай. Я возвращусь еще не раз, ей-богу, и мы пройдем и не одну дорогу. Об этом помнить обещай. Нам не нужны дежурные слова. В палатке и без них сегодня тесно. Давайте лучше, братцы, нашу песню, остальное трын-трава. Друзья уходят чаще, чем вчера, а значит, встречи с ними все дороже. Давайте наши песни вместе сложим и будем петь их до утра. Душа, такая беспокойная душа, что даже кажется кому-то странной, и хочется творить, а не лежать в объятиях старого протертого дивана, и хочется парить судьбе назло над этим вечно захламленным бытом, и хочется дарить тепло и быть хоть кем-то в жизни незабытой, не запираться в душной тишине, не прятаться под теплым одеялом, не восторгаться множеством монет, не унывать, когда их слишком мало, ходить всегда по лезвию ножа, безумствовать, советы отвергая, куда-то вечно радостно бежать, судьбой своей безжалостно играя, и слышать вслед безумно хороша, и растворяться в розовом тумане. Такая странная, но вольная душа, такую и захочешь, не обманешь. Не шути со мною вьюга. Белые, белые, белые ночи, хоть и январь на дворе. Кто-то, наверное, хочет снова мне душу согреть. Это, наверное, вьюга шутит со мной за окном, ведая замкнутым кругом. Ночью и днем белые, белые, белые ночи, только шаги в тишине. Кто-то, наверное, хочет снова понравиться мне. Это, наверное, вьюга шутит со мной за окном, ведая замкнутым кругом. Ночью и днем белые, белые, белые ночи. Улицы странно пусты. Кто-то, наверное, хочет, чтоб разуверилась ты. Это, наверное, вьюга шутит со мной за окном, ведая замкнутым кругом ночью и днем. Почти молитва. Жизнь убогая, даже в Боге я отражения не поймал, а морщин в душе, хоть ее за шею, хоть гони за шею. Ох,
устал. Жизнь пиковая, весь в оковах я, все знакомо мне с детских лет. Я молчать устал и читать с листа, и любить Христа веры нет. Жизнь постылая, постыну я, жар с пылу я не хочу. Уж какая есть вся про мою честь, за любую весть заплачу.